Так, пока выдалась свободная минутка, купил вот такой вот шпатель. И сейчас брею стекло от краски, потому что вот это все краска. Когда красили машину, под углом, думаю, будет видно. Красили машину, заляпали. И это стекло сейчас почти оттер. Типа есть небольшие такие части, которые надо прям тереть. Также царапины и все в этом роде. Но уже хотя бы хорошенькое стеклышко. Да, все видно по сравнению с этим. Ничего не видно.